Делаю обзор на самодельный квадроцикл. За основу взят мотоцикл Днепр. Передняя подвеска двухрычажная, самодельная. Ступицы, поворотные кулаки, рулевые наконечники от автомобиля Москвич. Двигатель МТ-10-36. Поршневая автотехнологии. Под 92 бензин. Карбюраторы Пекар. Генератор тракторный на 700 Вт. Зажигание электронное, коммутатор датчик холла от ВАЗ-08. Катушка Атаки. Воздушный фильтр переделан. Сам фильтрующий элемент от Москвича 2141. На принудительное охлаждение двигателя стоит вентилятор отопителя ВАЗ-08 с направляющими воздуховода от вытяжки. Приборы. Зажигание. Две контрольные лампы. Давление масла и нейтральная передача. Передний свет. Задний свет. Звуковой сигнал. Зажим для ручки газа. Задний мост Москвич 412, укороченный. Дифференциал заваренный. На колесах 15 радиуса. Чтобы уменьшить скорость и увеличить тягу квадроцикла, был изготовлен понижающий в 2,5 раза редуктор с шестернями из КПП УАЗ и ВАЗ. Крылья пластик от автомобиля «Газель». Имеются два инструментальных ящика. Позади спинки сиденья привязана наколесная лебедка. Под сиденьем аккумуляторный отсек.
Тормозной суппорт Атаки закреплен на хвостовике моста. Рабочий тормозной цилиндр ВАЗ Классика. В тормозной магистрали установлен кран. Он используется как ручник. Нажимая тормоз, открываем кран, закрываем. Рычаг включения задней передачи был перенесен на бак. Все колеса от Volkswagen Passat на зимних шинах с ободранным протектором. Глушители самодельные. Все амортизаторы МТ, но с внутренностями ВАЗ Классика. Ширина квадроцикла 120. Клиренс 30. До рычагов 20. Ширина колеи 101. Длина квадроцикла 213. Дорожный просвет до подножки 28. Размер между осями 154. Высота 130. Колея задняя 101. Клиренс задний
27. До редуктора 20. Вес 440.